беспричинность. Я чувствую, как мое сердце размягчилось, истекает по ногам в землю, уходя корнями в глубину, а весенние сладкие соки земли поднимаются по моим ногам, прямо в сердце. Мои плечи вслед за сердцем сосулькой стекают вниз. Снегурка не в состоянии покинуть пригревающее солнце. И я сама становлюсь мощным стволом, матерью земного. Но внутри меня не осталось твердости и сухости, лишь радужные переливы беспричинной радости. Истеку в землю, чтобы возродиться и вырасти зеленью первоцветов. Новая весна, новая жизнь вызовут за собой новую я, расслабленную и спокойную, счастливую и наполненную, невыразимо прекрасную, просто потому, что я есть. Беспричинность. Просто потому, что я есть.